Девочки, посмотрите, какая прелесть. Ночевать в палатке. Ты что, для влога снимаешь? Да. Там огонь Скажи, у нас скворчит. Я уже говорила, что мы на Солокуле шашлычок поели, картошечку поели. Вообще так прикольно. Чипсы там, вино. Сейчас будем фильм смотреть, а не спать. Тут наши запасы, воды, все такое. Блин, вообще прикольно, да, Руслан? Да, вообще так и лежишь. Вот надеюсь, будет единственное, что тепло будет в палатке в этой нашей. Сейчас сколько времени? Водонепроницаемой. Уже первый час? Да, уже первый час, Руслан. Угу. Время 1:30. Ну и нам не холодно. Ну так ты же говоришь, что самый холод-то в 3-4 часа ночи. Вот подушка. Самодельная подушка. Ой.